он уже без них, я, он уже бронежилет его за. Да, это наверное. Ла, Ай, ты и потух. Да нет, наверное, что-то плохое. все-таки. Родом я из Киева, начинал тоже с пилотов, учился летать, был вторым номером, но ну, а потом понадобилось как-то руководить теми немногочисленными экипажами, которые у нас были, направлять их Сказать, нужное направление там либо корректировать артиллерию либо вести пехоту собственно вот так вот я и стал так, диспетчером можно сказать в аэроразведке скалы насколько эффективен будет диспетчер это зависит наверное от его способностей максимально быстро сориентироваться в какой-либо ситуации и предпринять какие-то действия то есть постоянно надо придумывать какие-то идеи фишки которые можно использовать в, в, этой войне. Сколько с моей подачи да. <свят> отправлено на тот свет врагов? Да. да не считал, но я думаю, что там счет идет далеко, наверное, за, за тысячи. За С начала войны артиллерии там только в одном бахмуте сколько мы вагнера накрошили. Но то в день можно было там по 20, по 50. И не один я, я имею в виду вот за, за нашу практику, сколько я в скале. Мы очень плотно ночными птичками держали выход с Бахмута, и там прямо пушек было завязано на наши птички немерено. То есть там идет вереница орков, там человек 15, сразу ствола 3-4 туда стреляет по нашим стримам. Через 10 минут опять такая же вереница, и так все ночью. Давай, отходи на <monstrous> Да понятно, что он там шевелится, но... у тебя там по вылету? Давай добивать этого Гендель Зеленого. Он там валяется неподалеку. Там он и валяется. Чилит. Да, да, лежит. Uh, у нас сейчас не маленький штат диспетчеров. Uh, да, на самом, на самом деле толковые диспетчера по БПЛА всегда нужны, потому что вовремя нужно понять в, в той или иной ситуации. Применить здесь надо либо FPV, либо миномет, либо тут нужно использовать артиллерию, там будь это кассета, будь это фугас. Uh, эффективно использовать засобы, как, какие у тебя есть. Отличное направление для развития в армии. И его нужно развивать, поэтому uh, здесь надо работать головой. Uh, тоже работать головой нелегко. Но приходите, учитесь, и это даст свои плоды.